Потрясающий эффект пламени и муляж дров, выполненный по слепку настоящих дров. Расположенный за панорамным стеклом, регулировка яркости пламени и дров, 5 режимов, также авторежим, разгорание и затухание в автоматическом режиме. Новый кварцевый обогреватель с функцией климат-контроль спрятан в верхней части очага и обеспечивает обогрев в холодную погоду. А что самое главное, не сжигает кислород в помещении в морозную зиму. Самая последняя модификация ультрапопулярного панорамного очага 25 дюймов. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.